Вот. Вот такой. Когда волоса застряли, я не помню, там были девчонки, наверное, сериала. Ну, откуда я знаю, где они? Он такой резиновый вообще. Его даже невозможно поломать. Вообще. Знаете, какой-то кошелек? Его мама купила. Он вообще в голове даже нельзя бить. Вообще не понимаю, как это возможно купить. 100 рублей стоит. На этом все. Подписывайтесь на мой канал. Всем пока!